Список лекарств от кашля. Чтобы помочь вам разобраться в путанице, предлагаем ознакомиться с некоторой информацией, которая поможет определить, нужен ли антибиотик конкретно в вашем случае. Когда речь идет об антибиотиках, сложно не запутаться в потоке двоякой информации. С одной стороны, медики восхваляют их возможности и количество спасенных ими жизней, а с другой пугают термином «устойчивость к антибиотикам бактерий и их побочными эффектами. Действительно, эти лекарства нужны не в каждом случае, когда вы простыли и кашляете, но симптомы не должны игнорироваться до такой степени, что вы получите запущенную бактериальную инфекцию. Когда вам не нужны антибиотики, так как данная группа медикаментов – вещества, убивающие бактерии, они не имеют никакой силы против вирусов. Вирусы и бактерии могут поражать одни и те же органы, но симптомы при этом все же различаются. Кашель часто является спутником ОРВИ-Т, респираторной инфекции, вызванной вирусами. Это может проявляться и как бронхит, и как фарингит, и другие заболевания в зависимости от локализации вирусной инфекции. Антибактериальная терапия неуместна, если кашель возник после переохлаждения вместе с другими типичными симптомами простуды. Насморком и першением в горле. Кашель возник после контакта с человеком, больным гриппом, грипп – вирусное заболевание, слизь. При откашливании отсутствует либо прозрачное и жидкое, в некоторых случаях беловатое, вы чувствуете облегчение после того, как примите аспирин, парацетамол или ибупрофен. Все перечисленные симптомы указывают на вирусную инфекцию. Антибиотики при кашле и насморке в результате простуды неэффективны. Отдохните, пейте побольше жидкости, можете принять противовирусные препараты. Обычно ОРВИ проходит в течение 7-10 дней, кашель может сохраниться немного дальше. Когда антибиотики необходимы? Если на фоне простуды вам стало хуже, симптомы усилились, поднялась температура выше 38,5 градусов, скорее всего, вы получили вторичную бактериальную инфекцию из-за ослабленного иммунитета. Антибиотики при кашле у взрослых и детей очень эффективны, если заболевание вызвано бактериями. Симптомы, указывающие на бактериальную природу респираторной инфекции: повышение температуры тела выше 38,5 градусов, сильная головная боль, неприятный вкус мокроты, желтый или зеленоватый оттенок примеси гноя, кровь в мокроте, общий клинический анализ крови указывает на повышенный уровень лейкоцитов, более 10 на 10 звездочка 9 Л, продолжительность кашля больше 2 недель. Данные симптомы говорят об остром воспалении в организме и могут указывать на такие заболевания, как воспаление легких, острый бронхит, плеврит, туберкулез, гнойное воспаление трахеи и горла. Вылечить эти заболевания без антибиотиков невозможно. Как выбрать препарат правильно? Антибиотики выписываются при обследовании в больнице. Врач сделает бактериологический посев мокроты, который поможет выявить возбудителя инфекции. Это поможет избежать приема препарата, к которому бактерии устойчивы. Также врач сделает пробу на аллергию, если вы склонны к подобным реакциям. Особенно это важно при выборе антибиотика от кашля для детей, ведь некоторые аллергические реакции опасны для жизни. Врач назначит один или несколько препаратов из групп данного списка. Первая группа пенициллина, наиболее легкого действия. Подходят и взрослым, и детям. В эту группу входит множество лекарств на основе амоксициллина, с добавочными веществами, обеспечивающими защиту от резистентности. Среди промышленных названий это амоксиклов, флемоксин и другие. Цефалоспорины, цефитамид и воксил, цефпадоксимпрокситил назначаются в том случае, если первая группа не подействовала. Эти антибиотики помогут даже при сильном кашле. Макролиды – вещества, способные уничтожить множество видов бактерий. Среди современных медикаментов – рокситромицин, кларитромицин, азитромицин. Принимайте антибиотики ответственно. Если вы используете этот тип медикаментов, всегда помните простые правила, прислушивайтесь к своему врачу. Он может определить, вирусная или бактериальная у вас инфекция, и назначить те препараты, в которых вы нуждаетесь. Тщательно следуйте инструкциям, придерживайтесь графика и дозировки. Всегда проходите полный курс антибиотикотерапии. Часто люди бросают прием при первом облегчении, а потом страдают от ремиссии. Бактерии могут восстановить численность и при этом получить устойчивость к применяемому антибиотику. В итоге вам придется проходить новый курс с более сильными антибиотиками.
Не делитесь лекарствами. Если у ваших родных симптомы похожи на ваши, не стоит отдавать им антибиотики, оставшиеся у вас после лечения. Лучше посоветуйтесь с врачом, подходят ли они в этом случае. Таким образом, лечение с помощью антибиотиков может помочь при самых опасных заболеваниях дыхательных путей, но только если они обусловлены бактериальным воспалением. Читайте далее, как правильно делать ингаляции. Как сиропом можно вылечить кашель. Как лекарство можно приготовить дома самостоятельно. Как вылечить кашель с помощью народных рецептов.